Всем привет! Сегодня мы будем готовить пиццу. Для этого нам понадобится 2,5 стакана муки, молока 1 стакан 250 граммовый, дрожжи сухие 6 грамм, соли щепотка, пол чайной ложечки, сахара 1 столовая ложка и масло растительное 2 столовые ложки. Ну что, поехали. Молоко должно быть теплым, не горячим. Насыпаем 6 грамм дрожжей сухих, сахара столовую ложку, соль пока не ложу. Размешиваем. Размешиваем и ставим на 5 минут, чтобы дрожжи дошли. Дрожжи наши подошли, всыпаем муку. Половинку сначала помешиваем. Наливаем масло 2 столовые ложки. Высыпаем оставшуюся муку. Соли. Вымешиваем тесто. Такое тесто у нас получилось. Немножко добавила масла еще. И вот оно такое, чтобы не прилипало к рукам. Вот такое тесто. Все. Ложим в мисочку, накрываем полотенцем и будем ждать, чтобы оно немножко поднялось. Что ж, тесто у нас подошло. Что нам понадобится для ингредиентов? Лучок, горошек, колбаска. Вместо сыра я добавлю брынзу, натертую на терке, перчик сладкий с морозилки, такой разноцветный перчик красивый, помидорки тоже с морозилки, нарезанные кругляшками, и заправка: майонез, кетчуп, и тут еще приправы: орегано, майоран. Вот они. И вот такая приправа: томаты и оливки. Все это размешала, смешала. И будем мазать наше тесто. Ну что, приступаем. Берем наше тесто. Руки я смазала маслом. Вот так. Разминаем его по противню руками. Противень я смазала маслом. Вот так. Не надо нам никакой скалки. Руками все делаем. Вот так. Смазываем нашей заправкой. Вот мы помазали наше тесто. Теперь берем лучок. Насыпаем лучка. Так, немножечко. Вот так. Дальше у нас идет
Перчик. Перчик мы любим. Ставлю побольше. Теперь горошек. Как говорится, все, что есть в холодильнике, все можно положить в пиццу. Я сегодня решила вот так, что будет с горошком. Дальше колбаску. Теперь помидорки. Помидорки. И желтый, и красный, и черный принц. Все тут. Вот такая красота у нас получается. Так, и засыпаем нашей брынзочкой. Так как сыра нет сегодня у нас. Вот такая пицца у нас получается. У нас духовка разогрета до 180 градусов. Ставим где-то примерно на 20-30 минут. Вот такая пицца у нас получилась. Вот такое тесто тоненькое получилось. Ну все, мы уже половину съели. Приятного всем аппетита. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока.